По снегоочистке. По снегоочистке снег, как я уже говорил, обошелся нам очень дорого, больше 500 тысяч. По тем цифрам, которые Олег Федорович предоставил. Ну, он предоставил в том числе 220 тысяч, это те предприятия, которые участвовали в снегоуборке. Лично я проанализировал все эти документы, но я так понимаю, что из 220 тысяч останется 1150. По моему анализу. У меня нет вопросов к чистому месту, вообще нет никаких вопросов. И практически нет вопросов к водоканалу. То есть там достаточно реальные цифры, реальная работа, я все это видел, я это все это помню. под другим предприятиям есть вопросы. Значит, я не могу обвинять здесь, скажем, службу Олега Федоровича по потому что мы им принесли документы, они приняли эти документы формально. Хотя там есть моменты, скажем, если смотреть внимательно товаро... путевые листы, то в путевых листах указываются объекты, которые вообще-то никакого отношения к снегоуборке не имели. Ну и так далее. Олег Федорович, просьба по вашему предприятию тоже. Цифры большие достаточно, но ну, я вам озвучил, 150 мы уже выделили, я думаю, 150 еще выделим. Давайте немножко как-то все-таки посмотрим, где можно сэкономить. Хотя затраты на транспорт, затраты на транспорт ПЖРО, по хочу поставить здесь известно всех директоров коммунальных предприятий и государственного звука, самые низкие среди ваших. Вот почему-то так мы их ругаем по жиру, но затраты на единицу работы час транспортного средства у них оказалось самым низким. Очевидно, ниже все-таки административная. Мы их ругаем, у них высокие административные, жители считают. Ну, есть основания считать, потому что если зарплата 15 тысяч, а с двухкомнатной квартиры 150 ривников, то получается целый месяц 100 квартир должны обеспечить зарплату одного руководителя по жиру. Вот такая арифметика. 100 квартир, если посчитать. Вот. А другие предприятия не оказывают услуг населению. Но когда вот они участвуют в снегоуборке, оказывается, что у них единица транспорта стоит в полтора, то и в два раза больше, чем у ПЖРУ. Я хотел бы, чтобы все-таки немножко аппетиты свои мерили, потому что это деньги бюджетные, и хотелось бы, чтобы все-таки цифры были реальные. Тем более, но ну, в конце концов, часть работ можно выполнить и за счет средств предприятия, собственно. Вы же в этом городе находитесь, и в этом городе осуществляете свою деятельность.